Писи горят. Счастливая мама. Много пищи. Много Много пись. пищи. Да. Рукописи. Правда горят, словно спелый трещит грана. О, друзья мои, ах, враги мои, как красиво они горят. Ну, в общем, сжигаем ИГ. Ой, писи горят. Костерочек. Костерочек это хорошо. Вот я люблю. Девушка, что вы смеетесь? А я такая всегда веселая обычно. Ну, понятно. Ну. Мы шишки жгем, смеемся. Мы не шишки жжем, мы ЕГЭ жжем. Да. Ну, вот честно, это классно. Я довольна. Так а чё я? Хули? Ну, все понятно. Да, учитель русского языка. Да, мне тоже нравится Хулио Иглесиас. Натали. Переводе на русский язык означает, ну что же ты, Иглесиас? Да, ну что же ты, Иглесиас? Да, как говорится, что же ты такое, вот, что там это все ездит. Давай прыгай. Так, Она хочет прыгать. ну не сильно хорошо, что... Дюймовочка, кто там Снегурочка прыгала? А ты сейчас вот не это, не это. Блин. Бутылочку уберите. Сейчас от бутылочки останется пожаротушение. О, давай, Снегурочка, не растаешь ты тут? Как? Давай, прыгай уже через костер. Вот так страшно стало. Да что страшно-то, господи. Давай прыгай через костер. Ля-ля-ля. Ой, блин, страшно. Да чего ты боишься? Странная девушка. Она боится через костер прыгать. Он же Что там? подвигает. Это прям он маленький, это же не взвейтесь кострами. Да-да-да. Вспыхнула и улетела к облачкам. Давай прыгай. Сейчас сгорит вся негативная карма у Серег. О, все, пошли прыжки через костер. Да, давай. Да, Я тоже хочу. Да? Давай, Егор, прыгай. Все, Ивана не купала. Ты что бы было где? Голыми поваляешься. Смотри, они прыгают. Ну да, это следующий. Ну, Леша, прыгай давай. Что ты? Костровой. Кай костровой. Костровой, прыгай, прыгай. О, смотри, что он пишет. Он еще что-то там сматерился по-буддийски. Это мантра, выражение уважения к огню. Лёш, мать. Все понятно. Че, кто-то будет прыгать через костер? Пожарники. Так, ой, блин. Ну кто, следующий? Давайте я хоть прыгну, Сейчас запиши. я уже настроился. А что так, вы сильно боитесь костра? Да, сейчас вы точно вызовем дождь. Кто? Хватит прыгать, я тоже хочу прыгнуть. Леша, поснимай это, а то у меня сейчас кончится карта памяти. Ну или ты поснимай, давай. Ну дайте мне попрыгнуть. Что костер-то исчез? Не знаю. Прыгаем, вот он. Будто бы он большой. Он же маленький, что так далеко разбегать? Можно перешагивать, некоторые так перешагивают. Так да, а вы что прыгаете? А надо обязательно прыгнуть? Чтобы вы понимали, Шагать можно? надо еще фото сделать, и мы прыгаем. Если бы он был большой. О, можно что делать? Смотри, что он делает. Леша, ты там не боишься? Ни за что? Охренеть. Если Не недолго, надо так не лучше. страшно. Леша, Оля нам скажет, что вы там В делаете. рабочей одежде садился в костер. Ну да. Ему не страшно. Фото сделать, как мы прыгаем. А мы Мы видео. видео делаем. Надо еще фото сделать. Вот так как мы прыгаем. Что я могу сказать? Я что прыгать-то? Я могу Грациозная. Гадкий енот. Да. Ну что, ролик уже достаточно длинный. 4